Слава Украине! Привет всем от Полонского. Вчера в Румынии был первый тур президентских выборов. Это наш ближайший сосед, и нам крайне важно, чтобы там у власти были те люди, которые поддерживают военную, экономическую, политическую помощь Украине. В внутренние дела Румынии, я, как говорится, лезть не хочу. Просто, как говорится, посмотрим, что и как. А вот что касается помощи Украине, то там есть один кандидат, который категорически против этой помощи. Это крайне правый Симеон, который заменил русского шпиона Джорджеску. Вы помните, там вышвырнули Джорджеску? Ну, Симеон, Джорджеску, Орбан, Фицо. Это одна и та же помойка. Все это вот это вот конгломерат вот такой публики, которая неизвестно за чьи, а может быть, известно за чьи деньги становятся премьер-министрами и так далее, президентами, покупает налево-направо и так далее. Вот, и которые вносят раздор, раздрай, и ничего хорошего от них Украине видеть нельзя. Хотя, знаете, они беспринципные. Тот же Фицо, если взять, вот он чешет стоять на победобесии, там, скажите мне, на Красной площади, да, на Трупняке, вот этом вот мавзолее. А с другой стороны продает Украине гаубицы. Вот такой вот чувачок, да, очень интересный. Ну да бог с ним, не будем трогать ни Орбана, ни Фицо. Сейчас речь пойдет о Румынии. И действительно, в первом туре это не победа, промежуточная. Победа одержал именно вот этот прокремлевский, назовем его так, ну да, можно сказать, что прокремлевский. Почему? Потому что он не видит ничего плохого в Путине, он говорит, что это мощный политик, в таком плане. А Украине надо помощь отрезать, потому что, как он сказал, Украина искусственная страна. Вот вам все понятно по этому человеку, все ясно. Он получил почти 41% голосов. И очень многие сразу рванули посыпать голову пеплом. Ой, все, у нас теперь будет закрыта еще одна граница. Нам не станут помогать, нам не будут содействовать и так далее. Действительно, румынская граница для нас крайне важна. Вот, и наличие там, скажем так, условно пророссийского кандидата, президента точнее, это еще один головняк на нашей границе. У нас и так уже есть Орбан и есть Фицо. И это не есть хорошо. И очень многие сказали, ой, блин, капец, почти 41, там 40 и 96%, это все, это торба. Ребята, это не торба. Я вам объясню почему. Потому что, смотрите, вот эти проценты, которые он набрал, это и есть тот максимум, который он смог отмобилизовать. Дело в том, что от крайне правых был всего лишь один кандидат. Один. И, естественно, он подмял под себя вот тот самый крайне правый фланг, который раньше вот голосовал за того же российского шпиона Джорджеску. А сейчас вместо него идет как бы Симеон. Вот, собственно, и все. Если у него, скажем так, если у него возможность к расширению своих результатов, потому что второй тур выборов – это опять все сначала. И тут тебе нужно искать дополнительное электоральное поле, где ты будешь брать голоса. 40% недостаточно. Нужно 50%. А где ему их брать, вот я смотрю сейчас, да, ну, сложно. Смотрите. Я вам сейчас дам даже по цифрам. Никушор Даниэль Дан, это мэр Бухареста, абсолютно проевропейский, абсолютно, и за Украину, и он имеет 21%. Окей, в 2 раза меньше, почти в 2 раза меньше. Но следующим идет Антонеску, то же самое, 20%. И тоже хорошо относится к Украине и проевропейский, хотя он более такой социалистический. То есть вот эти двое, в принципе, во второй тур прошел Дан, мэр Бухареста, да? И вот эти двое, они уже, собственно говоря, перекрывают электоральное поле, которое есть у Симеона, извините меня. Единственное, что вот на 4-м месте Понта, и он набрал там 13% голосов. Часть его голосов может отойти скажите мне, к Симеону. Может, да, может. Но меньше половины. Ну, все сходятся на том, что он от него, что Семен от Понты много не откусит. Откусит что-то, да, несомненно, кто-то будет заголосовать за него, но не столько, сколько нужно для победы.
Вот, дальше идет Елена Ласкони, это чисто проевропейская, проукраинская, у нее там 2 с чем-то процента, все остальные меньше 1%, их можно не считать, но там отмороженных на всю голову особо никого нет. Вот, то есть получается следующая картина, друзья мои, что вот этому крайне правому во втором туре выборов черпать особенно электоральные резервы неоткуда. Все, что он мог вывалить, он вывалил в первом туре. А что касается, скажем так, проевропейских политиков, проевропейских кандидатов, они в первом туре соревновались за лидерство. Кто из них пройдет во второй тур? То есть для него, скажем так, для Симеона это было как бы голосование, потому что он рассчитывал, возможно, получить 50% и закрыть вопрос, понимаете? Вот, то есть с первого тура закрыть вопрос, получить 50% плюс 1 голос. А для проевропейской части политиков это было рейтинговое голосование за то, кто пройдет во второй тур. Вот они получили по рейтингам такие проценты. Соответственно, во второй тур идет мэр Бухареста. И дальше, понимаете, дальше я просто не вижу, кто будет голосовать за этого же Симеона. Тем паче, что там, знаете, он с такими жесткими, довольно националистическими идет тезисами, которые не понравятся цыганской общине, которая там 20% населения, которые не понравятся венгерскому меньшинству, есть у них там мадьяры, и словацкому и так далее. Да, это очень не понравится то, что он говорит. То есть, я так понимаю, что будут мобилизованы. Тут все зависит от мобилизации. Если демократические силы нормально, без зашкваров каких-то очевидных, да, проведут вот эти 2 недели до второго тура выборов, они без вариантов победят, просто потому что нет другого варианта. Если сложить все, что у них есть, это гораздо больше, чем есть у крайне правых. Вот, собственно, и все. Но нужно пройти без зашквара вот эти вот 2 недели. И нужно, конечно, отмобилизовать все, что только есть на следующих выборах, на следующем туре выборов, и тогда их просто, их будет явно больше, чем у товарища Симеона. И тут некоторые обозреватели уже пишут даже то количество голосов, которое, скорее всего, получит Дан, я не буду их озвучивать, потому что это, знаете, это такое, это математически, может, и правильные какие-то расчеты, но не хочу их озвучивать. В любом случае, они позитивны для Дана, а раз позитивны для Дана, они позитивны для Украины. Вот, то есть, подождем немножко, подождем 2 недели, и еще раз говорю, никакой трагедии в том, что крайне правый победил в первом туре выборов, нет. Кстати, помните, как Марин Ле Пен побеждала тоже в первом туре выборов, по-моему, у нее 40% было, а потом проиграла во втором разгромно. Вот и все. То же самое было. Почему? Потому что тогда тоже во Франции демократические силы, как бы первый тур был рейтинговым голосованием, кто пройдет дальше. Вот. Ну а во втором туре просто Ле Пеншу уже размазали. Вот, собственно, и все. Точно так же произойдет сейчас в Румынии, если не случится чего-нибудь экстраординарного. Понятно, что сейчас вся кремлевская гемуха будет стоять на ушах, товарищи майоры будут рыть землю, чтобы помочь Симеону. Вот. Но надеемся, что Румынская служба безопасности тоже поработает на славу. Вот еще один очень интересный момент, что здесь как бы сплелись интересы как Кремля, так и Вашингтона. И вот этого товарища Симеона поддерживают как из Вашингтона, так и из Кремля. Крайне символичненько.